Друзья, друзья, друзья! Сполоснуть надо было его? Да, с полосникой. Презентабельный вид. Это же ясь, бля! Надо как орать-то? Надо орать. Ясь! О, смотри, он выплюнул уже. Смотри, сейчас его свалит. Он мощный сын. Свалит, я тебе говорю. Классный. Хороший. Вот там еще вон один есть. Где-то плавает. А где он, кстати, плавает? Огромный, да? Вон, там. Этот чуть поменьше. Ясь!